Стихотворение написал Сергей Владимирович Михалков. Стихотворение «Нет войны». Спать легли однажды дети, окна все затемнены. А проснулись на рассвете, в окнах свет и нет войны. Можно больше не прощаться и на фронт не провожать. Будут с фронта возвращаться, мы героев будем ждать. Зарастут травы траншеи на местах былых боев. С каждым годом хорошее станут сотни городов. И хорошие минуты вспомнишь ты, вспомню я, как отражаешь полчищ лютых, очищали мы края. Вспомню все, как мы дружили, как пожары мы тушили, как у нашего крыльца молоком парным таили, у сидевшего от пыли утомленного бойца. Не забудем тех героев, что в земле сырой лежат, жизнь отдав на поле боя. За народ, за нас с тобой. Слава нашим генералам, слава нашим адмиралам и солдатам рядовым, пешим, плавающим, конным, утомленным, закаленным. Слава